Всем привет! Сегодня мы с вами разберем песню «Катюша» на гитаре. Эта песня подойдет для новичков, так как в ней не будет барре и будут достаточно простые аккорды и простой перебор. Нам с вами потребуется каподастр, нужно зажать его на шестом ладу. И я предложу вам два варианта. Сейчас я их спою, сыграю. Эти варианты отличаются только перебором. И аккорды все те же самые, будут в той же последовательности, но вы сможете выбрать вариант, который вам больше понравится. Либо вы можете выучить два варианта и один куплет играть так, а второй куплет играть по-другому. Например, я так и делаю. Давайте посмотрим. Первый вариант. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. И второй вариант сейчас будет. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Сейчас мы с вами посмотрим аккорды, какие используются в этой песне, а потом будем разбирать разные варианты. Сначала первый, а потом второй. Я оставлю тайм-коды, чтобы вы могли выбрать нужный вариант для вас. Аккорды общие для того и для другого варианта, поэтому разбираем сначала аккорды. Первый аккорд, который нам потребуется, это аккорд ЕМ. Ставим средний палец на пятую струну на втором ладу и безымянный палец ставим на четвертую струну на этом же на втором ладу. Отлично! Следующий аккорд — это аккорд H7. Ставим, оставляем средний палец от аккорда ЕМ, убираем остальные пальцы. Безымянный ставим на третью струну на второй лад. Мизинец ставим на первую струну на второй лад и указательный палец добавляем на четвертую струну на первый лад. Отлично! Следующий аккорд, который нам потребуется, это аккорд С. Указательный палец, вторая струна, первый лад. Средний палец, четвертая струна, второй лад. Безымянный палец на пятой струне третьего лада. Следующий аккорд G. Указательный палец, пятая струна, второй лад. Средний палец, шестая струна, третий лад. И безымянный палец, первая струна, третий лад. Супер! Еще один аккорд остался. Это аккорд АМ. Указательный палец, первый лад, вторая струна. Средний палец стоит на четвертой струне на втором ладу, и безымянный палец стоит на третьей струне на втором ладу. Хорошо, теперь как раз рассматриваем первый вариант. У нас с вами здесь достаточно простой перебор, это бас 3 плюс 2 плюс 1. Бас мы играем всегда большим пальцем, можно сейчас, кстати, его поставить прямо под этим роликом, если что, ни на что не намекаю. Большим пальцем мы играем либо шестую струну, либо пятую струну. Далее, безымянным пальцем мы играем первую струну, средним пальцем мы играем вторую струну и указательным пальцем мы играем третью струну. Давайте попробуем на аккорде ЕМ. Большим пальцем мы дергаем шестую струну и тремя пальцами, указательным, средним и безымянным, мы дергаем три струны. 3 плюс 2 плюс 1. Получается так. Попробуйте побыстрее. Уже половину песен можно сыграть на таком переборе. Или не перебор это, не знаю, что это.
Так, отлично. Мы с вами разобрали, какой перебор. А в других аккордах басовая струна будет иногда меняться на пятую, иногда она будет точно такой же шестой. То есть иногда это будет пятая струна, мы будем большим пальцем дергать пятую струну, иногда шестую. Разбираем первую строчку. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Аккорд ЕМ играем 6 раз. Начинаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ставим аккорд H7, играем его 8 раз. Пятый палец. Пятая струна будет у нас здесь басовая. То есть большим пальцем мы дергаем пятую струну. Пятая и 3 плюс 2 плюс 1. Играем 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Снова ставим аккорд ЕМ и играем 2 раза от шестой струны. 1, 2. Сыграем все вместе. Аккорд ЕМ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аккорд H7. 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аккорд ЕМ 2 раза. 1, 2. Медленно попробуем спеть эту строчку. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Меняем кой. Супер! Осталась у нас еще одна часть, где выходила на берег Катюша. Играем аккорд ЕМ 1 раз от шестой струны. Играем С 1 раз от пятой струны. Играем аккорд G 2 раза от шестой струны. Играем аккорд АМ 2 раза от пятой струны. Играем аккорд ЕМ 2 раза от шестой струны. Играем аккорд АМ 2 раза от пятой струны. Аккорд ЕМ 2 раза от шестой струны. Аккорд H7 2 раза от пятой струны. И аккорд ЕМ 2 раза от шестой струны. Это была второй кусочек. Сейчас мы его медленно еще разок с вами вместе сыграем. Я не буду говорить название аккордов и сколько раз они играются. Я напишу, а вы пробуйте играть вместе со мной. 3, 4. Эту часть медленно вместе. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Супер! Теперь нам надо с вами две части соединить и вместе попробовать спеть и сыграть. Если у вас не получается одновременно петь и играть, играйте под меня, играйте вместе со мной. Потом, когда у вас уже получится играть легко, попробуйте играть и петь вместе со мной. А потом, когда это будет тоже вам даваться легко, пробуйте играть и петь уже без меня. Еще можно отдельно попробовать петь под то, как я играю, чтобы попроще было. Поехали, играем медленно. Если хотите, можно сделать в начале вступление точно так же, 4 раза можно аккорд ЕМ сыграть. 1, 2, 3, 4. И поем. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Повторяем вторую часть. Выходила на берег Катюша,
разобрали первый вариант, сейчас переходим к второму варианту. Все то же самое, будет у нас с вами только другой перебор. Начинаем мы с аккорда ЕМ, играем 6, 3, 2 плюс 1, 3. Играем 3 раза. Играем 6, 3, 2 плюс 1, 3. Еще второй раз мы играем. Третий раз мы играем. Ставим аккорд H7, играем его 4 раза от пятой струны. Будет 5, 3, 2 плюс 1, 3. Играем 4 раза. Раз. Два. Три. Четыре. Играем аккорд ЕМ один раз от шестой струны. Шесть, три, два плюс один, три. Хорошо, сыграем этот кусочек первый вместе медленно. Аккорд ЕМ. H7. Аккорд Е. Попробуем медленно спеть этот кусочек. Расцветали яблони и переставляем груши. Кой. Вот первую часть мы разобрали, вторую часть сейчас будем разбирать. Аккорд ЕМ играем 6-3. Дальше играем аккорд С 5-3. Аккорд G играем 6-3-2-1. 6-3-2-1. Еще разочек эту конструкцию. Аккорд ЕМ 6-3. Аккорд С 5-3. Аккорд G 6-3-2-1. Супер! Вот дальше у нас как аккорд G 6-3-2-1, остальные аккорды точно так же мы будем играть. Аккорд АМ играем дальше. 5-3-2-1. Аккорд ЕМ играем 6-3-2-1. 6-3-2-1. Дальше играем снова аккорд АМ. 5-3-2-1. И аккорд ЕМ. 6-3-2-1. Ставим аккорд H7. Играем 5-3-2-1. И далее аккорд ЕМ. 6-3-2-1. Сейчас мы вот эту большую часть сыграем всю целиком. Я еще раз ее озвучу и напишу вам. Играйте тоже вместе со мной медленно. Играем с аккорда Е. 6-3-C-5-3-G-6-3-2-1. АМ-5-3-2-1. ЕМ-6-3-2-1. АМ-5-3-2-1. ЕМ-6-3-2-1. H7-5-3-2-1. И аккорд ЕМ 6-3-2-1. Пробуем под это медленно спеть. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Повторяется часть снова. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. На этом наш разбор заканчивается. Я говорю вам спасибо, что вы посмотрели его до конца или нет. Все. Надеюсь, у вас все получится. Всем пока-пока. И пишите, получилось у вас что-нибудь или нет. Это смотивирует меня для создания еще подобных роликов.